Шмагі та я Швілі. Шмагі. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Камарджоба. Камарджоба. чотири, одинадцять девять чотири, міста Києва 044, 44 якщо ви хочете поспілкуватися з учасником Голосу країни. Будь ласка, у тебе випав другий шанс. Це ти одна, один з тих учасників, які не потрапили а, після першого прослуховування. Згадай, як це було. Ти співав пісню? Перший раз я пів пісню «Небо на ладоні, та пав'яшвілі пейот. И так получилось, что никто не нажал, к сожалению. Uh -huh. Я очень расстроился, конечно. Это для меня было поражение, для меня этого. Но спасибо Константину Меладзе, что дал второй шанс. Он заметил. Это может быть грузинское роство каким-то образом повлияло, или все-таки твой талант? Ну скорее всего талант. Ну и, конечно, грузинское роство, потому что своих тоже можно вытягивать. Но самое удивительное другое, что никто никого не вытягивал. На самом деле, все люди, которые пробовались второй, которым давался второй шанс, это все-таки из-за того, что очень большие дискуссии были по поводу твоей персоны. Вот в интернете, почему шмаги не попал. Вот. Сейчас мы давайте вспомним, как это было. Шмаги Тагешвили, голос Краины».

Я нарви на самое лучшее. Надо встать. Мечта. Ой. Что за дуракави? Раде вер галаша не моди. Це таки підтверджує а, той крок, який зробив а, музичний продюсер а, «Голос України» Костянтин Міладзе, і який а, наполіг на тому, щоб було перепрослуховування, а воно не відбулося а, з першого разу, тому що було недобір в команди, і от ти потрапив серед тих, яким дали другий шанс. Тебе і бачили очі коучів всіх. Вони в шоці ну, да, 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 тобто, да. не вірили, чому з першого разу не вибрали на да, ну? і всі встали. Це для мене теж всі встали, жовтівсталі сто аплодували. очень приятного от да, магия еще такая говорить что потрапу до диана арбенины тыхучив да но ну, первый раз я думаю что м, хочу или круне или кстасу <гум> но когда я посмотрел первый эфир э, вот увидел диану и я думаю что то есть я сказал что я хочу к ней и Шмагин. Ну и еще, я думаю, что допомог кто то есть там на небе, потому что э, Григал Катамадзе, это посол Грузии в Украине, тебе э, перед э, прослушиванием дал небольечку иконку. Да, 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 да. Это точно. И спасибо ему э, за это большое. Спасибо вообще 1+1 +1 каналу за то, что э, за то, что вот выбрали именно такой путь, э, что именно посол мне э, дал. А ты, звідки, я ты я с видкилина сам? Из Украины. Нет, я из Телави. Ты из Грузии? Да, ты да. Ты про голос страны дизнался в Грузии? Нет, я здесь живу 7 лет. А сім років та а сам народився в Грузії. Так, так, ладно. Ну, зараз ми побачимо і почуємо колорит грузинські Шмагі Тагіашвілі швілі. Сьогодні в гостях сніданку з плюс один. Я тобі пропоную взяти мікрофон в руки і наживо показати свій голос, свій талант у сніданку з плюс один. Учасник голос України. запам'ятайте його? Інтересне шмагі Тагіашвілі! Я дарил вам песни, я вам дарил цветы. Сердцем были вместе и душа чисты. Не искал покоя, а был с вами заодно. И текло рекою доброе вино. Оля, Таня, Наташа, Марина, ради ваших прекрасных глаз. И тепло вспоминайте, грузина, как я думаю о вас. Это Аня, Ирина, Алина, лучше вас в мире не нашел. Только не забывайте, грузина, и все будет хорошо. Оля, Таня, Наташа, Марина, ради ваших прекрасных вас. И тепло вспоминайте, грузина, как я думаю о вас. Это Аня, Ирина, Алина, лучше вас в мире не нашел. Только не забывайте, грузина, и все будет Хорошо. А еще куплет, да? Ну, то ей песни ей а песня також... Жоржета, Мюзета, Пюзета, кто там еще? <laughs> Помнишь эту песню Миронова? Нет. Nee. <laughs> Посмотри, у шляпка. шляпка. Шмаги швили, был у нас в гостях. Внутри побажания на останок а, нашим глядачам. И, возможно, скажи да. про себя что-то такое, чтобы еще раз и больше и за тебя голосовали подали Да, дорогие телезрители, дорогая Украина. Я вам желаю сегодня хорошего, доброго и удачного дня. Смотрите голос країни і наслаждайтесь моїми піснями. Uh, Шмаги такі швілі. Uh, зараз твої батьки дивляться? Так, звісно. Яких до речі? Uh, маму Тіна, а uh, папу Міраб. А uh, вони в Україні? Так, да, звісно. Uh, коли ти потрапив в голос країни, перші слова, що вони сказали. Unbelievable, вони не вірили? Oh, ні, ні, не, не Не вірили. Ну. Мама, скажи, мама, я тебя люблю. Мама, спасибо тебе. Мама, спасибо. Нет, папе тоже спасибо. И папе спасибо всем. Мама, спасибо тебе большое. Я тебя очень люблю. Папа, я тебя тоже люблю. Еще люблю брата, конечно. А, не мая, Еще ст... брат. А, брата а, зовут брат... Иракли, кстати. Иракли? это. Халава? Ну, не, почти. Он танцор. статуэтки. Я думаю, что талановитая семья варта того, чтобы знали про них все. Шмаги, тебе дякуемо. Успіхів і щоб оцінили по-справжньому 100% відсотковий твій талант, який власне є, який продемонстрував сніданку з один просидин. Я одягаюсь в мережі в магазинів Варго. Дякую, що були сьогодні з нами. Завтра відзначаємо чарівне слово, п'ятниця і на вихідні. Папа всім.